вы лучше всех знаете и чувствуете своего ребенка. Голос мамы успокаивает малыша, а чтение сказки мамой организует его внимание и память гораздо лучше, чем любой просмотр или прослушивание художественного произведения в исполнении чужого человека. Там, кстати, очень много есть нюансов, но сейчас не буду вас перегружать, но это действительно очень важно. Поверьте, о пользе именно семейного чтения писали многие классики педагогики. Так ребенку передается социальный опыт через интонации близких и родных людей.